Дорогие друзья, здравствуйте! С вами канал «Одна Австралия». Я Александр Петров. Австралийские власти объявили войну кошкам. Объявили ее потому, что, якобы воспользовавшись пожарами, кошки добивают фауну, которая и так пострадала от пожара. Дело в том, что пожары в Австралии случались и случаются очень даже регулярно. Все очень просто. Выгорает растительность, идет дождь, идет вегетация, поднимается растительность. Когда она достигает определенного объема, она опять выжигается естественным путем, и все повторяется опять и опять. Кошки здесь тоже уже сотню лет, может быть больше, расселились по территории. Соответственно, на мой взгляд, правительство Австралии и лично Скотт Моррисон со своей партией либеральной, они просто отвлекают внимание людей от того, что реально происходит со страной. И здесь я хотел бы сказать, что люди это и есть главные вредители Австралии. И это, скажем так, без всяких кавычек, это правда. Но нам надо как-то с этим жить, потому что я не думаю, что все эти Скотты Моррисоны и же с ними, а также все население Австралии, включая нас, и, в общем-то, включая аборигенов, они тоже не так давно здесь, всего лишь там 40-50 тысяч лет. А, собственно говоря, это единица, маленькая секунда времени в истории такого большого континента, который насчитывает уже сотни миллионов лет. Соответственно, мы же не можем этого сделать. То же самое и кошки. Существует в природе конкуренция, и законы эволюции никто не отменял. Соответственно, более слабые проигрывают, если мы говорим о природе. Можно, конечно, искусственно поддерживать виды животных, которые не конкурентоспособны. Но не знаю, к чему это приведет. Я думаю, что нельзя остановить прогресс, нельзя остановить силу природы, как бы это ни хотелось нам сделать или им сделать. Массовое убийство кошек, оно уничтожает в первую очередь самих австралийцев. Оно уничтожает порядочность людей, потому что эти кошки тоже существа беззащитные, пока беззащитные. Вместо того, чтобы бороться с последствиями пожара и чтобы в будущем такие пожары были под контролем, организовать службу, которая бы регулировала это все, чтобы не было это как ядерный взрыв, а была как ядерная реакция в электростанции, в ядерном блоке. Вместо этого правительство, собственно говоря, все разрушает. Правительство ожесточает людей, делает людей очень злыми. Потому что массовое убийство тех животных, которые мы считаем нашими друзьями, нашими питомцами, это разрушает самого человека, личность людей. Поэтому я думаю, что это очень нехороший шаг. Что касается, если взять, допустим, реальных опасностей, которые есть, да, они есть. На мой взгляд, первое — это крысы. То есть, если не будет кошек, и, соответственно, лис, против них тоже идет сильная борьба, это означает одно: крысы, грызуны, мыши расплодятся. Крысы становятся намного крупнее, намного агрессивнее. Они уже не видят врагов, и, соответственно, они наглеют. Они разносят страшные заболевания, которые, как в свое время был такой идиот Папа Римский, который сказал, что кошек надо уничтожать, они приспешники дьявола. И треть христианской Европы вымерла. Не сказать, чтобы их же Бог их и наказал, собственно говоря, что-то типа этого. Поэтому, если Австралия хочет к этому подойти, я боюсь, что она к этому может подойти. Другие животные, посмотрите на собак. Мы сейчас имеем две очень опасные смеси, брид, да? Первая — это динго и домашние собаки. 20-30 килограммов веса достигают, и это очень опасные животные. Они выедают у живых овец почки, обрекая их на мучительную
смерть часами и часами. Фермеры рассказывают, это вообще на ABC можно посмотреть. Фермеры рассказывают, что завезли 500-600 овец, к первой стрижке осталось 8. Вот это реальная опасность для Австралии. Черные собаки достигают веса 100 килограммов. Они встречаются везде, в Blue Mountains, и туда, к Квинсленду и вниз к Виктории. Я знаю людей, которых видели, я знаю людей, которые застрелили таких собак. Это собаки, которые уже не боятся охотиться на людей. Если вы посмотрите такой, скажем так, футуристический фильм The Pack, стая, австралийский фильм ужасов, то, в общем-то, это уже не фильм ужасов, это действительно так происходит. Пока еще не было зафиксированных убийств людей собаками, но идет массовое исчезновение людей, которые уходят в лес. И не факт, что это люди просто погибли, какие-то там, я не знаю, насекомые растащили, не нашлись их кости и так далее. Вполне возможно, реалии этого фильма уже начались. Об этом не говорят, потому что, во-первых, австралийцы не хотят в это верить, во-вторых, не хотят пугать туристов. Я не думаю, что после этого вы так легко будете разбивать палаточку в одиночку где-нибудь там в голубых горах, вне центров цивилизации, да, в общем-то, и рядом с ними. И это серьезная беда. Домашние животные, и свиньи, и собаки, и, кстати, кошки, они резко, и крысы, кстати, они резко увеличиваются в размерах. И после нескольких поколений те же кошки становятся очень похожи на пантер. Именно поэтому Леша Чекунов сказал, что строжайше запрещено не микрочипирование мейн-кунов, которые 20 килограммов кошки. Потому что если такие животные бегут и начнут скрещиваться где-нибудь в Blue Mountains, они могут реально достичь 50-70 килограммов. Это размер, в общем-то, леопарда, это размер пантеры. И пока они мирны, а если нет, если начнется сильное преследование, уничтожение кошек миллионами, в принципе, они тоже, эти животные, озлобятся. Что мы потом получим? И те же самые собаки, они становятся крайне агрессивные. И массовое убийство собак, в принципе, привлечет к войне. Я понимаю, что человек наверняка победит, но я думаю, будет очень большие жертвы. Если мы еще добавим крыс к этому делу, то Австралия может себе навлечь очень большую беду. Это и болезни, это и смерти, это и уже не такое веселое времяпровождение в отдаленных местах, в лесах и так далее. Туризм будет подорван, конкуренты смогут, в общем-то, на этом поиграть. Сейчас уже говорят глупости какие-то про пауков и змей, а здесь будут уже не глупости. Вот к чему приведет политика этого государства. Я поздравляю Скотта Моррисона. Он очень успешно подрывает себе авторитет. Я знаю силы, которые его поддерживают, но, скажем так, народ заслуживает того правительства, которое имеет. Так что имеющий уши да слышит и моет их почаще. Спасибо.